Сегодня покажу вам позицию кальмар горячего копчения. Это популярная деликатесная закуска. Кальмар является отличным источником белка, и этот продукт также сохраняет свои полезные свойства при копчении. Сейчас мы его отрежем и попробуем. Сделаем в виде маршмеллоу. Смотрите, какое белое нежное мясо. Как и всегда, все нежное, все белое. Сейчас попробуем его. Вкус очень нежный, насыщенный. Есть такая легкая нотка дымки. Хочется просто есть и не останавливаться. Алло? Да, кальмар можно заказать. Да, вкус волны. Заказывайте. Блин, натура просто вкуснотища.